поиграв в Роблоксе в этот плейс, вы получите бан навсегда. Звучит как прикол, и, наверное, это кто-то так пошутил, чтобы поднять актив. И действительно, эта новость быстро распространилась по Твиттеру, затем по Дискорду, и любопытные игроки заходили на плейс, чтобы убедиться, что все это фигня. Как вдруг аккаунт удален. Это оказались не шутки и никому неизвестные. Ребята нашли в Роблоксе серьезную уязвимость, просто вопиющую уязвимость. По сути, Роблокс банит вас автоматически, потому что считает злостным нарушителем. Но что же вы такого сделали? Вы же просто зашли в какую-то игру. И еще самое страшное, что если вы достаточно долгое время проведете на плейсе, вам вообще удалят аккаунт. Роблокс просто считает, что вы сказали ужасные слова и банит за плохие высказывания, ну, либо сносит аккаунт. Сегодня я самолично зайду на плейс, чтобы узнать, действительно ли даются баны, как это работает. Оригинальный плейс вроде бы закрыли, но мне удалось найти создателя плейса, его второй аккаунт, и посмотрите. Кажется, прямо сейчас он в творческой студии, прямо сейчас он что-то создает. Ну, это точно он. Никнейм с отсылкой к своему же старому никнейму. Он создал бейдж. Получите бан. Смотрите, вот этот плейс. Конечно же, я проверю его, пока не закрыли. Но я не буду делать это с основы, поэтому воспользуюсь одним из сотни аккаунтов из видео, где я выбиваю huge кекса со 100 аккаунтов. Верификация. Найдите велик. Так. Ой, блин, еще и двойная аутентификация. Вот он, этот Кроссвуд. Название самое обычное, классической роблоксовской игры. Бейдж, наслаждайтесь получением бана. И я пытался зайти через VPN, но у меня оказались какие-то баги. Пришлось VPN отключить. Ура, сейчас мы получим бан. О, сейчас будут баны. Ё-моё, какой кошмар! Неудивительно, что за это банят. Это самая настоящая машина спама. Я не могу это показать. Из самого нормального, что она здесь пишет, это пожелание отправиться в ад. Интересно, как много разных сообщений она пишет? Все довольно однотипно. Дайте попробую подсказать в приличной форме. Отправься в ад, гребаная шоколадка. Отстань. Шоколадки в туалете. Короче, вы поняли. Я, конечно, понимаю, что многие заходят просто по приколу, потому что пока этот плейс распространяется именно через предупреждающие сообщения, что плейс опасен. Не заходите. Но какого фига сюда заходят люди с основы, с купленными вещами, с редкими вещами, которые нельзя уже купить или получить. Наверное, и с лимитками тоже найдутся умники и зайдут. Но если вы и зашли по приколу, то лучше всего это делать с пустого нового аккаунта, чтобы не потерять основу. И если есть возможность, то использовать VPN, потому что могут забанить и по IP, а это значит, что вы уже не сможете просто так заходить и создавать новые аккаунты. И даже с основного вы больше не зайдете. Сам по себе плейс не опасен, если на него не заходить, казалось бы. Но есть потенциальная опасность, если ваши друзья додумаются создать такой плейс и в шутку вышлют вам. Но это еще нужно нормально запариться. А вряд ли кто-то будет напрягаться ради прикола. Какой-то странный прикол. Даже ради заработка нет смысла создавать подобные плейсы, потому что заходят на них в основном аккаунты пустышки. Обновления. Оказывается, подобные друзья поступают проще и создают скрипты, которые направляют вас в этот плейс, и вы заходите туда не по своей воле. Это может быть ссылка, вы по ней переходите и автоматом попадаете в плейс. Ну спасибо, козлы. На самом деле все довольно просто. Не дружите с идиотами. Типичные рекомендации. Не переходите по незнакомым ссылкам, проверяйте их адрес, жалуйтесь на плейс, если вы каким-то образом повелись. Нет, кстати говоря, я не призываю жаловаться на этот и этот плейс. Дело в том, что если его заблокируют, у автора появится желание создавать еще подобные. И может быть, они уже будут замаскированы под другие игры, и вы не сможете его быстро распознать. Как же так получилось, что такой плохой плейс оказался в Роблоксе? Он множится и до сих пор не в бане. Я думаю, что этот плейс не такой уж и плохой и может являться доказательством абсолютно несовершенной модерации Роблокса. Столько людей заходит и ничего не происходит. Но рано или поздно я получу бан за свои плохие слова. А точнее слова машины, которая пишет их за меня. Не просто получу, мне аккаунт снесут. Но дело не в этом, а в том, что по сути в Роблоксе не предусмотрено никаких защитных механизмов на случай, так скажем, подчинения вашей воли автору
кадру игры. Например, в компьютере антивирусы обычно ругаются на автокликеры, хорошие антивирусы, ведь они перехватывают курсор, по сути забирают у вас контроль. В Роблоксе же, если у вас заберут контроль, ничего подозрительного не произошло. И это то, на что должен обратить внимание сам Roblox. Предлагаю оставить упоминание Роблокса под роликом, а также можно написать об этой проблеме в Твиттере, если у вас к нему есть доступ. Так что делать нам? Насколько опасен Place? Помню историю в Рунете про якобы хакеров, грозящихся взломать весь Roblox со своей микроволновки. Ну там до Дженни еще какой-то хацкер непонятный был. Ну и так ничего и не взломали, естественно. Видимо, мама в компьютер запретила играть. И многие почему-то в это верили, хотя достаточно включить мозги, чтобы больше в подобное не верить. Потому что еще разобраться надо, что вообще значит взломать Roblox. Вот просто задайте себе вопрос, что значит взломать Roblox? Вот приходит левый чел и говорит: я взломаю Roblox. А сейчас перед вами действительно проблема, но повторюсь, Roblox должен сам с этим разобраться, а наша задача это сохранять бдительность. Поэтому нужно знать признаки типичной Roblox игры. Признаки типичной Roblox игры. Обычно хорошие плейсы имеют постоянный актив, на них не только back and hair персонажи, но и с купленными вещами. У них могут быть бейджи, обычно какой-то минимальный донат, либо более крупные покупки, геймпассы, предметы. Практически всегда нормальные разработчики ведут группу в Roblox. Обычно ее можно найти на странице Плейса, либо перейдя на страницу автора, можно обнаружить ее у него. И не говорите, что начинающие разработчики без групп и так далее. Как же так быть? Как к ним зайти? Что им-то делать? Не несите чушь. Во-первых, под вашей ответственностью переходить или не переходить на какой-то непонятный плейс без оформления. Во-вторых, это их проблема, что они не позаботились создать группу и описать хотя бы минимально свою поделку, если уж они нацеленно идут в разработку. Честный, полезный, ну или не сильно бесполезный плейс не будет абы как оформлен. Целью создателей будет улучшение и распространение информации о своем плейсе. Лучшие будут делать это хорошо. Группа, Twitter, Discord или YouTube, что-то из этого обязательно привязывают нормальные разработчики, заинтересованные в популяризации своего детища. Нормальный плейс не будет надолго закрываться по непонятным причинам, не будет иметь странных названий, косящих под что-то, и не будет пытаться скопировать чью-то игру. Я уверена, вы все это и без меня знаете, просто будьте чуть-чуть внимательнее. Кто досмотрел до конца, огромный респект и кучу робоксов на счет. Это Бамбактус Плей, до новых видео.